Тот, кто любит цветы, тот, естественно, пулям не нравится. Пули, леди ревнивы, стоит ли ждать доброты? 19-летняя Элисон Краузе, ты убита за то, что любила цветы. Это было чистейших надежд выражений, в миг, когда беззащитно, как совести тоненький пульс, ты вложила цветок, держи морду от дула оружейной, и сказала: цветы лучше пули. Не дарите цветов государству, где правда карается. Государство такого одарок циничен, жесток. И одарком была тебе, Элисон Краузе, пуля, вытолкнувшая цветок. Пусть яблони мира не в белое, в траур оденутся. Ах, как пахнет сирень, но не чувствуешь ты ничего. Как сказал президент про тебя, ты бездельница. Каждый мертвый бездельник, но это вина не его. Встаньте, девочки Токио, мальчики Рима, поднимайте цветы против общего злого врага. Дуньте разом на все одуванчики мира. О, какая великая будет пурга! Собирайте цветы на войну, покарайте карателей. За тюльпаном тюльпан, за левкоем левкой, вырываясь от гнева из клумб аккуратненьких, глотки всех лицемеров заткните корнями с землей. Ты опутай жасмин миноносцев подводной лопасти, залепляя прицелы, ты блин за отчаянно в песе репей. Встаньте, лилии Ганга и нильские лотосы, и скрутите винты самолетов, беременных смертью детей. Розы, вы не гордитесь, когда продадут подороже. Пусть приятно касаться девической нежной щеки. Бензобаки прокалывайте бомбардировщикам. Подлинней, поострее отрастите шипы. Собирайтесь, цветы, на войну. Защитите прекрасно. Затопите шоссе и проселки, как армии грозный поток. И в колонны людей и цветов встанет убитая Элисон Краузе, как бессмертник эпохи, протест колючий цветок.